Слава Україні! Тут попався такий цікавий орк. Значить, він там, через дорогу від нього жили російські фашисти, значить військові, щось вони там сип сипілись, захотіли його вбити, але так сталося, що він вбив якогось капітана. Значить, всього дегенерата посадили в тюрму. Міністерство оборони сказало, що буде у нього дуже щасливе життя там в тюрмі. Ось. Він там что пропетлял и подписал контракт, чтобы выжить, типа, ну, дивимось. Так получилось, что у меня там через дорогу были военные, ну, и слово за слово поругались, они пришли меня убивать. Ну, я капитана убил, и все, меня посадили в тюрьму, и Министерство обороны пообещало мне устроить райскую жизнь, и вот я здесь. И на фамилию. А, Да, Андреев, Андрей а, Николаевич, по-моему. Он с РВСН а, ракеты стратегического какого-то назначения. Это, видимо, им так и надо было отомстить или я не знаю. А так я, я бы лучше сидел в тюрьме, чем идти куда-то воевать, тем более. Я не знаю за что тут. Я был мотоциклистом и водитель э, легкового автомобиля подвоз э, продуктов и бензин там, солярка. У вот. меня очередной раз я ездил на легковой машине, а мне дали большую машину Ахмат, ну это КамАЗ такой с капсулы. вот. И сказали, умеешь ездить на легковых, на этой справишься. Загрузили в машину. 15 человек. Вот. И отправили во главе группы, куда ехать, сказали, покажет квадроцикл. И нас просто расстреляли, и все, дроны. Я вышел из машины, когда машину взорвали, спрятался в полки. Погибло в моей машине все, кроме меня. И там еще одного, но ну, я не знаю, он по-моему, тоже погиб. В колонии ехала за мной еще Нива, обрубок. Ниву сразу взорвали. Прежде чем в нашу машину прилетел дрон Камикадзе, прилетел он сначала в, в, Ниву, которая ехала сзади меня. А остальные автомобили я там не видел, когда в них что прилетело, когда выпрыгивал из своей машины, я видел, что те уже все горели. Я выпрыгнул из машины, и получается с правой стороны от машины, там лесополка, я туда в лесополку забежал, сел под дерево и сидел там под деревом. Потом ночью кошмарила баба Яга, да, парни кричали, что сдавайтесь, и все, и... а утром только рассвело, я просто поднял руки и вышел. І і все, і пошло здаватися. І дрон вів. Коротше, він каже про те, що Міністерство оборони вирішило так його від, від, відомстити, да? І відправило його в армію. значить. Ну, прикольно звучить. Ось. І він там став водієм, машина Ахматом з капсула, як він там пояснює, бо я, чесно кажучи, не бачу таких. От. І його відправили на завдання, квадроциклер показував їм дорогу. До українських дронів, значить, вони приїхали, знайшли українські дрони, більша частина з них здохла там, порозбігались, хто куди, знаєш. Ну і це його бойовий шлях таки закінчився, він попав в полон. І типу, каже, я краще досижу вже в тюрмі. Ну, ну Це звичайна вченятка, ж. дебіл, звичайний, як то кажуть. Ну, як епілог, Баба-Яга його добила, і він вранці вийшов, підняв руки і здався нашим українським захисникам. Так буде з кожним, в принципі. Слава Україні!